Дякую, що залишатися з нами на телеканалі Київ. триває програма громадська приймальна п'ятниця, 23 травня. І сьогодні у нас з вами це другий блок, і поговоримо про серцеві хвороби, які, до речі, на сьогоднішній день посідають одне з перших місць в структурі захворюваності. Важко повірити, що природа створила головний орган людського організму, таким слабким і вразливим. Можливо, причина серцевих хвороб криється у надбалому ставленні до нього. Відповідь може бути однозначно. Так, якщо говорити про дорослу людину, а як щодо підлітків? Чому дедалі частіше у молодих людей болить серце. Саме про це будемо говорити за мить. Тетяна Марушко, професор, доктор медичних наук, головний дитячий, кардіоревматолог департаменту охорони здоров'я міста Києва сьогодні у нас у студії. Ми працюємо у прямому ефірі. Тому, будь ласка, 223.0971. Всі свої запитання стосовно ну, от, простими словами: як зберегти здоров'я серця здоров'я своєї дитини. Тема вкрай важлива, тому дуже прошу іде не звертаю увагу. Вже телефонуйте і ставте своє запитання. Іди не називайте вікову категорію вашої дитини. Прошу вже чекаємо. Тетяна Вікторівна, добрий день. Добрий день. Сьогодні дійсно піднімаємо таку тему, але сьогодні у нас все про, скажімо так, про підлітків, про дітей, тому що з огляду на те, що завершується поступовий навчальний рік. І сьогодні б хотіли поговорити саме в аспекті розрізі підліткового періоду для М -м серця, наскільки дійсно в цей період відбуваються різні, можуть виникати захворювання. Скажіть, будь ласка, ну я статистику таку чітку таку... ми не говоримо в ефірах, тому що зрозуміла людям цифри, якісь певної не будуть зрозуміли, але якщо говорити навіть таких кращого відсотка, велика спидлетки спидлитки, зохромалы, столичные, имеют уже проблемы с сердцем. Ну, в принципе, все можно сравнить с сравнение, как говорится. Uh -huh, Поэтому uh -huh. я могу представить такие цифры. Дело в том, что в детском возрасте проблему или заболевание сердечно-сосудистой системы имеет каждый двухсотый ребенок. Это не обязательно конкретное такое-то заболевание, но какая-то есть проблема. Uh -huh, uh -huh. В подростковом возрасте каждый 70-й, это по данным тобто, нашей Академии наук. Так что эти 130, они за певный час своего дорослешания добывают какие-то проблемы, ну, если грубо так поруковать. Ну, если то... в принципе так. Ну, а если сравнить с взрослыми, то каждый 10 То есть идет прогресс, и у нас, к сожалению, урбанизация, наша экология и так далее делают свое дело. Угу, Слухай, а чому саме в підлітковому ну, це поберантний період, когось там 12-13 і так доросліше, але раз по раз отак чуєш там за собі маси інформації, що там 16 років хлопчику 11 клас, там 15 років щось відбувається там із серцем на фізкультурі, і дитина на превеликий жаль не, не встигли допомогти. А, ну а, і дійсно це було серце. Чому саме в цей період і чому сьогодні отак от, дійсно важливо звертати пері... увагу на цей період? Ну, подростковый период это вообще э, уникальный период, потому что человеческий организм в этот момент в принципе мало того, что он растет, мало того, что он формируется, эндокринная система да, начинает угу. работать, половые органы и система половая система начинает потихоньку готовиться к выполнению своей основной функции продолжения рода, и поэтому естественно, когда начинаются вот эти все факторы, плюс именно в подростковый период, психоэмоциональные нагрузки у детей очень большие, психологические, физические нагрузки, естественно, сейчас очень большие, ну и в принципе становится самостоятельным, он как бы завоевывает свое место, то есть он постоянно находится в борьбе. И вот эта ситуация, конечно, играет свою роль, с нервной системой здесь связана и так далее, и, естественно, это оказывает воздействие на сердечную систему. А які найчастіше? Ну, Ми не говоримо зараз про вроджені вади серця. Тут зрозуміло, тому що такі дітки, ну і ви знаєте про це, не мені вам казати, такі дітки спостерігаються з дитинства, вони там на обліку стоять, їх ну, періоди ці якісь контролюються. А якщо ми говоримо про такі набуті проблеми сердешні, то що найчастіше розвивається? Які захворювання? Ну, я хочу прежде всього сказати, вот, що якщо по аналізу тому да, то в основному обращаються з жалобами на боль в області серця. А, боли. Боли, боли, и да. все, болит mm -hmm. и все. Но, э, в принципе, у нас вот, в детской кардиорематологии mm -hmm. есть такой девиз, что у ребенка больное сердце не болит. То есть есть другие причины, которые могут вызывать вот эти ситуации. Ну, требуется помнить, что требует повер, всего, болезнь сердца воров не была, да? Ну, у, у детей. детей, да? у, детей, у, детей да? у детей. Нет, ну, в принципе, так тоже нельзя говорить. Но mm -hmm. есть такой вот подход mm -hmm. у нас, потому mm -hmm. что когда приходят рассказывать, что болит сердце, мы сразу спрашиваем, как болит. И уже по вопросу, по ответу, как болит сердце. Сердце, мы уже можем ориентироваться, откуда берется причина или в чем эта причина, допустим, боли со стороны сердца. Потому что у детей, особенно подросткового возраста, в основном это неврологические боли, это боли, связаны с вегетативной дисфункцией, mm -hmm. с различными нарушениями давления, то есть либо падением артериального давления, либо наоборот повышением артериального давления. А сердце, я еще хочу один вопрос, в смысле одну информацию отдать. Дело в том, что... В процессе роста, особенно в подростковом периоде, идет процесс роста именно организма в процессе на каждый сантиметр роста открывается 5 километров сосудов. И сердце начинает прокачивать кровь в эти все вот эти вот э, длительные, так сказать, сосуды. И, естественно, у него идет дополнительная нагрузка. И если детренированность, если малоподвижный образ жизни, и организм не готов к этому, естественно, начинается какая-то адаптация. Напоминаю, что с детства, когда запитала, какого размера в тебе сердце, тебе ликвидировали? Кулачок. Или ку кулачок, это ну, правда? Да, да. Десь приблизно так? приблизительно так, но Я у подростков упал. есть три вида сердца, есть так называемое подростковое сердце, капельное сердце и спортивное сердце в какой-то степени, поэтому именно вот этот подростковый mm -hmm. возраст он э, характеризуется вот тремя формами серде... сердечной конфигурации, и э, кстати вот капельное сердце в подростковом возрасте, да в принципе, оно вот это как называемое дотренированное сердце, если можно так сказать. Поэтому, естественно, очень большое значение имеет правильный режим дня, нагрузка физическая, психологическая и так далее для того, чтобы сделать профилактику, проводить профилактику этих, этих проблем. Едут звонить, прошу вы в эфире. Здравствуйте. Добрый Скажите, день. Скажите, пожалуйста. В каком возрасте? Именно какие первые профилактические обследования сердца нужно ребенку сделать? Дякую ему. Можно отвечать? Так, так, прошу, прошу, так. Э, в принципе, э, ребенок, если у него есть какие-то жалобы, а жалобы это, естественно, вот как вы, как я уже подчеркивала... Хоть и говорила, что, допустим, больное сердце не болит, но ребенок жалуется. Естественно, мы должны среагировать в любом возрасте. Если это, допустим, подросток, то с 12-летнего возраста, если есть какие-то жалобы, он должен стоять на, под контролем детского кардиоревматолога, естественно, хотя бы раз в году проходить электрокардиограмму и быть, должен быть осмотрен кардиоревматологом. Скажіть, а от ви зазначили, що ну, це насправді може бути не проблеми з серцем, а вегетосудинна дистонія, про яку так теж часто ми ну, піднімаємо цю тему, тому що досить актуальна. І тому батьки не завжди знають, напевно, до якого лікаря звертатися. От в яких випадках звертатися саме до кардіоревматолога? Діло в тому, що до кардіоревматолога, в принципі, відправляють либо сімейний доктор, при... либо доктор-педіатр. Тому в будь-якому випадку потрібно звернутися до своєму лікарському uh Це перша у нас лінія обезпечення медицинської обеспечения, и он разберется и при необходимости отправит к специалисту, детскому кардиорематологу. Угу. Скажите, а вот тахикардия, это, ну, кто так махает рукой? У підлітка. Хтось, навпаки, досить серйозно, такі батьки починають постійно контролювати і частіше. Якщо вона не, ну, не постійно зрозуміла, що постійно вона не може бути дитина зноситься, перепрошувала, що так каже, але серце те зноситься. Але тахікардія це взагалі захворювання чи це симптоматика якоїсь іншої патології? Тахікардія це все, це симптом. Симптом. Звісно. І потрібно розбиратися і шукати причину цього стану, тому що дуже багато тахікардії може бути. От банального, mm -hmm. допустим, то, что человек нервничает и не может сконцентрироваться, не может овладеть своими эмоциями, до ну, каких-то заболеваний сердечных. А с повильным брадикардием? То, то же, самое, же, свечи, то же самое, да. но мы всегда даже с большим вниманием относимся к брадикардии, особенно mm -hmm. если ребенок еще и жалуется на патологии, какие-то жалобы есть. Потому что брадикардия вообще, если это у здорового ребенка, то это может быть симптомом спортивного сердца, когда ребенок тренируется и организм к этому привыкает. И просто ребенок вот имеет свою физиологическую своеобразную mm -hmm. брадикардию, потому что у него хорошая тренировка, и сердце в какой-то степени щадит организм, бережет свою энергию. вот И таким образом может быть брадикардия. А аритмия может быть в таком виде? Какие серьезнее при том, что... Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, аритмия вообще считается, особенно экстрасистолия, э, считается, что это серьезное mm -hmm. проявление, mm -hmm. допустим, или серьезная симптоматия. Симптом, допустим, патологии сердечно-сосудистой системы. Поэтому если любая аритмия, которая в том числе а аритмия ⁇ это и есть, допустим, нарушение ритма любого, то есть тахи, ну, тахикардия сюда идет, значит, экстрасистолия, тем более, допустим, то нужно срочно обратиться к специалисту и пройти необходимое обследование, выявить или выяснить причину этого состояния. Uh -huh. uh, вот, ну, все мы знаем про кардиограмму и куробле, так, про сердце. А какие еще необходимы для диагностики, щоб чтобы действительно поставить и четкий диагноз? Ну, да, сейчас, сейчас сейчас в Киеве, в принципе, кардиорематологическая служба довольно доступна, так. детская. Uh -huh. Вот для того, чтобы поставить диагноз, прежде всего нужно, чтобы доктор выслушал, uh -huh. послушал обыкновенным фонаридоскопом, выслушал жалобы, uh -huh. пообщался с больным, потом кардиограмма, при необходимости эхокардиограмма, то есть УЗИ, как говорится, так вот в быту. И при необходимости у нас сейчас есть возможность ставить детям и холтер электрокардиограммы, так, то есть так. суточный мониторинг электрокардиограммы. Когда, допустим, ребенок говорит, у него перебои, мы слушаем, делаем электрокардиограмму, ничего не обнаруживаем, тогда мы в течение суток... Пишем электрокардиограмму, когда он спит, кушает, физическая нагрузка, и смотрим, что и как влияет на сердечный ритм. Если это нарушение какого-то, ну, в смысле, если нарушение давления идет, то опять-таки мы ставим холтер артериального давления, суточный мониторинг, и смотрим, как ведет себя артериальное давление в течение всего дня, вплоть до того, что ребенку рекомендуется даже делать какие-то физические упражнения, заняться а, там… А, чтобы удивиться, как Да, да вот многие Многие mm -hmm. приходят с каких-то какие-то спортивные секции футбол mm -hmm. там волейбол и так далее. То есть вопрос можно допускать ребенка к спортивным занятиям, спортом. Вот люди уже очень... просто, приходят, конечно, как батьки, да, да. Да, mm -hmm. мамы, да, mm -hmm. они, они очень так, mm -hmm. да, в принципе настроены и они всегда очень детей своих берегут, всегда часто, часто приходят mm -hmm. на, с вопросами, многими вопросами, мы решаем их. 223 двадцять Якраз хотілося б ще й питання послухати у віх вихірі. Прошу 223 двадцять Не так часто у нас у студії дитячий кардіороматолог, тому дуже прошу. Скажіть, от художнього хочу вас запитати ну якось до слова кардіолог ми звикли. А кардіороматолог? Ну, ну, дело в том, что у детей, Фу, спирь, в принципе, спирь, а? нету такого э, такой разбивки на два вот этих вот две специальности, потому что очень многие проблемы у детей, к сожалению, взаимосвязаны. Просто, например, ревматизм, да, там угу. есть патология и сердца, патология и патология, mm -hmm. патология mm -hmm. суставов, и очень многие, в принципе, заболевания, которые принцип... заболевания всего организма, прежде всего так в комплексе. -то. Ну и, к счастью, у нас не так много детей с кардиоревматологической патологией для того чтобы вот разбивать эти две специальности. Ну, слава Богу, да. ну, то, тому що якось би не хотілося, бідне дитя із серцем проблеми, роматизмом, то не дуже би хотілося, це правда. А, скажі, а от навіть з вашої практики часто доводиться для таких на запитань, от, те, що на скриньку надійшло, що нам, хоча діагноз ви не написали, нічого не можемо сказати, але от, лікар радить поставити нашій дитині кардіостимулятор 11 років, ми дуже боїмося. А що у нашої дитини після цього буде з життям? Если врач, а это обычно уже специалист узкопрофильной угу. специальности, то есть аритмолог, после проведения специальных исследований. Угу. Рекомендуют ставить электрокардиостимулятор, значит, в этом есть необходимость, потому что э, в том состоянии, в котором сейчас находится ребенок, это есть, наверное, угроза жизни, потому что либо э, нарушение ритма идет, вот если кардиостимулятор, это синдром слабости синусового узла. То есть сердце само не справляется э, сокращаться в том ритме, который необходим угу. этому организму, значит, ему нужно... Помочь ему нужно помочь, поэтому э, я так думаю, что нужно довериться доктору и слушать его советы. Евна очень прошу его в эфире. Здравствуйте. Добрый день, Здравствуйте. Я бы хотела задать такой вопрос: у моего внука аневризма межпредсердной перегородки. Какой прогноз у него на его будущее здоровье в жизни? Сколько роков? 10. 10 роки Так, спасибо. Мы чекаем еще. У нас сейчас сразу телефонуют. 223-09-71. Прошу, Татьяна Викторовна. Ну, прогноз только положительный, потому что анавризматическая выпячивая межпредседная пригородки в принципе, является симптомом дисплазии соединительной ткани. И ваш ребенок, наверное, имеет элементы дисплазии этой и... В принципе, если она вот такая изолированная, это аневризма межпредсердной перегородки, то ни угрозы жизни, ни угрозы здоровья нет. Однако нужно наблюдаться у детского кардиорематолога раз в году проходить или исследование проводить эхокардиографическое для того, чтобы наблюдать. В процессе роста обычно, вот 10 лет, в процессе роста это аневризматическое выпячивание, оно обычно уходит. Уходит. пиды Ну, як обично кажуть, переросте. Так. А от, до речі, от про переросте. Якраз Скільки я пам'ятаю, дорослі вже люди кажуть, що я, я був маленький, то в мене були всі писали мені лікарі, шуми в серці. Шуми в серці, шуми в серці, шуми в серці. таки, Це те, що ми переростаємо, чи це ну, так нехтувати не варто, може свідчити про різні питання. Любий ми... шум, якщо він, навіть ну, незначительний шум, должен был быть бути врачом-специалистом. И потом уже после осмотра, оценки этот шум, тогда уже можно дальше давать рекомендации, прогнозы и так далее. Но у детей очень много случаев, ситуаций, когда шум именно имеет функциональный характер. Угу. То есть это турбулентность крови, это наличие, допустим, аберрантных хорд, это пролапс метрального клапана. То есть опять-таки возвращаемся к диспластическим изменениям, то есть вот такими вот малым аномалиям клапана хордального аппарата который не является врожденным пороком, а который является функциональными особенностями или конституциональными особенностями сердечно-сосудистой системы. Жить, э, жизни, здоровью это не мешает, mm -hmm. только нужно определенные, э, выполнять определенные рекомендации по укреплению коллагеновых холокон и так далее. Но ну, это уже, как говорится, индивидуальные, индивидуальные рекомендации. Так, Еда Завунивыч, прошу, вы в эфире. Добрий день. Добрий день. А скажіть, пожалуйста, якщо прогинається перегород, ну, прогинається перегородка, пролапс, будуть проблеми із позвоночником? Скільки дитині років одразу кажіть, просто щоб ми знали. Дитині Дні 10. А, це ви знову. Мені сказали, а, що десь... будуть проблеми з позвоночником потім. Якщо ось така проблема з серцем. Так у вас <плес> є ще й пролапс? Ну да, опоминается клапан. Да. Ну вот я так, за ну, что так... говорю. Подойдите к своему доктору и поговорите. Да. Скорее всего, у вас есть конституциональные особенности вашего ребенка. Это дисплазия соединительной ткани. Там много особенностей, которые вам укажет специалист. С позвоночником не обязательно, ведь это не взаимосвязано. Пролапс – это отдельно, позвоночник – отдельно. Если ваш ребенок не будет заниматься, не будет иметь правильную физическую нагрузку, будет неправильно сидеть, Неправильно ходять перекошенне, у нього будуть проблеми з позвоночником, тому що при, при дисплазії повишається еластичність э, всіх структур, і вони, звісно, більш уязвимі, ніж Угу. Так, якщо буде дзвінок приймаємо 223-0971. А я хочу ще на останок, Тетяна Вікторівна, незважаючи на те, що така навіть погода зараз потеплішання, але навіть ваші колеги, я маю зі, але профілю отоларингологи, стверджують про те, що ну, досить часто діти влітку хворіють навіть на ангіни. Ну так, от якось морозиво, я так думаю, холодна вода й морозиво. Але якщо ми говоримо про серце, то хочу у вас запитати, а чому так одразу після того як дитина перехворіла або на гарві, або на ангіну, одним з перших аналізів, які після одужання необхідно зробити, це кардіограма. Якось на серце впливається все. таки это нужно, чтобы врач послушал и назначил. А если говорить об ангине, если говорить о вирусной инфекции, то прежде всего это инфекция. Uh -huh. А не бывает отдельно. Болеет горло, допустим, болеет, да? uh -huh. там болеет голова, болеет там нога и так далее. Все равно реагирует весь организм. Но так как сердце у нас это вообще такая совокупная, структурная, которая может отвечать на все воздействия, то тем более она будет отвечать на инфекционное воздействие угу. на весь организм. И поэтому это не ангина виновата, в смысле, она тоже параллельно развивается, но виновата та инфекция, которая вызывает именно ангину. От 16-річні, сімнадцятирічні тести теж підлітки, хоча вже так більш дорого, ну, до 18, та, до 18, до 18 років. Так зараз у них попереду такі важливі період і складання зовнішнього незалежного оцінювання, наскільки я знаю, багатьох все таки викликає, навіть якщо гарно знають, але викликає певну тривогу. І якщо ми говоримо про серце, таке прискорене серцепиття може бути досить часто. І якщо ну можуть якісь такі поради дати, як швидко впоратися, от якщо в домашніх умовах дитини все починає настільки колотити, перепрошую за слова, але й серце. или просто самостоятельно заспокоиться, или можно какие-то препараты, то есть самые такие, знаете, как у нас, на ну, для, том, для что... валидол, что можно в таком виде Валидол в ни в коем случае я хочу, чтобы вы сказали, не да? Не без назначения врача mm -hmm. валидол детям и подросткам не можу, использовать так. нельзя. Использовать можно, ну что, вот такие, которые общие mm -hmm. укрепляющие, это валерьяна, допустим, Валериант. и так далее, потому что ребенка можно, может колотить, как вы извините за такое Но, вот але выражение. Так ну, да, очень подходит. Да, да получается, что очень подходит, и ребенка угу. может колотить как при повышении давления, угу. так и при снижении давления. Некоторые, угу. особенно девочки, вот такие очень уязвимые, может быть, резко падение давления, то есть высокие, вот такие, худенькие. Поэтому здесь, в этой ситуации, ну что можно? Можно киндинорм. Под язык успокоиться, можно валерьяночку успокоиться. Самое главное это дружеская и моральная поддержка близких людей, чтобы каждый ребенок знал, что у, нее, у него за спиной стоит. Человек, который ему доверяет, который его поддержит в любой момент и ругать не будет. И тогда э, подросток будет себя чувствовать более уверенно. И я думаю, что все будет хорошо. Еще у нас на самом деле несколько парад, вот, в таком видите, как тренировать свое сердце. Ну, спорт, а что, что можно? Спорт нет. Знаете, как угу. в этой ситуации, прямо так вот, решили завтра вот пойти, То. да, вдруг начать заниматься футболом, угу. там, регби и так далее. Только тренирующий режим. В этом плане потихоньку, с, допустим, если это подросток, лучше всего посоветоваться со своим доктором, который знает состояние организма ребенка mm -hmm. в этот период, и он даст качественные вот такие напутствия, как себя ребенка вести, и какими видами спорта лучше заниматься, какую нагрузку, как часто менять нагрузку, усиливать его, и так далее. Я думаю, что это будет самым правильным. Самим, конечно, сейчас не стоит. Вот не так. стоит. И еще нам куда одно запитание, если мы говорим о том, Вже виникає якась патологія серця, ну, якщо ще не до моменту операції, хірургічного втручання. От ті, е, те, що фармацевти нині пропонують препарати, вони на підлітків. це ті самі препарати, які для дорослих, що, в принципі, є категорія препаратів, які саме для підлітків на підлітків ну, в тому, що, во-перше, у нас не фармацевти назначають препарати, да? ну, розробляють. Доктора. Так, так, лікарі, але... В цій ситуації, якщо нам необхідно взагалі примітити якийсь лікарний да. препарат, я думаю, нам потрібно виходити вже на уровень. I персонифицированной медицины. То есть каждому человеку mm -hmm. помогает свой собственный медицинский препарат. Особенно, что касается сердца. Поэтому, если у вас проблемы с сердцем возникли, пожалуйста, обратитесь к доктору, и он вам даст качественную, разумную, какой-то совет, который вам поможет, тем более быстрее поможет. Ни в коем случае не использовать советы э, соседей, там, кто-то... Знаете, я тебя угощу таблеточкой, да, в этой ситуации. Ні в коєму случаю, особливо для подрозків, это не пользу дуже вам сьогодні. Дякую особливо за таке завершення. Обов'язково побачимося. Вам нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці була Тетяна Марушка, професор, доктор медичних наук, головний дитячий кардіороматолог Департаменту охорони здоров'я міста Києва. Отже, на цьому блоці сьогодні все. Ми повертаємося і продовжуємо до третього блоку корисні поради. Добігає завершення навчальний рік для одинадцятикласників. Зараз важливий період, адже вони вирішують, який навчальний заклад обрати для себе за для здобуття ґрунтовних знань тієї чи іншої спеціальності. Попереду для них зовнішнє незалежне оцінювання і радісна подія випускний. Про те, як створити неймовірний образ, що випускник запам'ятався на все життя, поговоримо у наступному блоці. Не перемикайте.